Показываю. Новая стойка. Вот, новая стойка. Вот. Новая стойка. Я уже вот здесь вот, блядь, сука, вот так вот ее новую стойку отпилил. Но мне похуй, я могу открутить и прям ее отнесу туда, скажу, мне новую давайте вот замес нее. У меня вот здесь логотип, вот этот вот. Смотри, как она свистит, сука, пидорасина. Смотри, вот показываю. Показываю. Смотри. А я думаю, что за свист ебаный? И чё за нахуй? Я чё вот так ездию, блядь, она мне ти-ти-ти, сука. Пидорасы ебучие, говно продали, блядь. Конченые, блядь.